Сейчас осталось. Но у нас дом разбомбило еще 12 июля. И мы работаем вдвоем на шахте, а дети, ну как, мы не предполагали, что будут бомбить так. Я была как раз на смене на работе. А муж пришел сюда с меньшей девочкой здесь. Ну как-то предупреждали, что он будет бомбить Петровский район. И он сюда пришел, остался остался дома. И как раз mm. вы здесь были. И как начали вот это вот бомбить. Мы выходим уже, а вот, вот так вот в домке, один дым. Стоит вот дым или как сказать. Оно а ну, кажется не дым. А вот этот вот мусор, как в воздухе, спороха. Вот все, ну как, пыль получается, угу, не угу. дым, а пыль. Стоит, что ничего не видно, туман. Я стала звонить старшему, а нет ответа, нет ответа. И тут прибежали люди. 12 ну, поселок 12 шахты шахта Вы работаете? И, в принципе, вы в семье одна или нет работаете? Нет, мы вдвоем с мужем Но Но жить как бы негде, потому здесь, да? Ну, в принципе, да. Дом нару... разрушен, как? не полностью разрушен, но окна тоже повредило. Ага. А где на вы работаете? Кольтвы, на шахта трудовская вот рядом. Просто говорю, а... я, я как рванула домой, прибил, бегут по улице, и вот это вот все разрушено. Просто вот жуть такая. И как добегаю до дома, и попала нам как раз снаряд под фундамент. Забор, все вот это вот волну выдавила. Вырвала ручку, я не могу в калитку зайти. И вот так. Истерика. Я не могу попасть. В общем, с огорода у нас там ход, с огорода забегаю. И это, открытый погреб. Я кричу, что Сергей, он вылазит с друга. Мы даже не знали, что он там. Ну, что у них вдвоем. Я говорю, выходите, а у них шок они даже не, не, понимают, говорят, танки, говорят, мама, тут танки, какие танки, я говорю, градом бомбили. В общем, они как будто, я не знаю, пространцы какие-то. И все, после того у него как нервный срыв. Вот начинают кто-то звонить, сейчас будет бомбить, он все, у него истерика, все бросай, все уходим, это самое". В общем, нам пришлось детей отсюда вывести. Дети не, не, не в Донецке Поняла. А вы остались поскольку работа и... Ну да, работа, и мы просто не... Как вот, мы не смогли свой дом бросить. Нам уже по 40 лет. Да, начинать все сначала. Смысл уже... У нас цель, чтобы сохранить свой дом. Угу. В принципе, что если вот как он останется, его можно отремонтировать. А вы какие-то движения по реконструкции, там крышу, что-нибудь ну, такое, да, по чуть-чуть есть? Мы да, мы крышу пока временно накрыли толью, угу. и окна, в общем, ну, заложили, чтобы, в принципе, там можно находиться сейчас. Угу. Но нас вот опять сильно бомбили, 7 декабря опять попало рядом, эти деревянные рамы, чтобы поставили в кухне. В доме, получается, пластик стоял, все повыбивало. А деревянный вообще вместе с рамами все выносит. И опять, получается, опять все выбила с рамами, вырвала волной. И угу. Дыра как-то крыши добавила. Угу. Сейчас дети, в общем, эмоционально очень тяжело. Дети, получается, уже шестой месяц. Вы с ними созваниваетесь? А сколько детей? Звание. Ну, старшему 20 лет. Я говорю, он попал под обстрел и шел. Ну, как не знаю, психологически получается, он не ожидал вообще стресс такой. А меньше она ну, этого не видела. Как бы более-менее. Я мужу, говорю, давай детей вывозить, потому что один уже перепуганный. Я говорю, если меньше что-то случится вообще. Что ну, один да. врач уже не поможет. А... Ну а сейчас они... Ну они в Очень... мирной части уже. Они сейчас на территории Украины. Просто что у нас там родственники, что нам просто некуда их отправить. И спасибо им огромное, конечно, что они не отказались и взяли детей. Вот получается они. Я поняла. Но ну, ребенок очень плохо, переносит тяжело. Мамочка, хочу домой каждый день. В общем, А вы туда съездить не планируете? Я ездила в ноябре, Ну, я когда приехала, она говорит, настолько она ожидала, что я ее заберу. И это, звонит же папа, ну что, мама приехала, она, да, мама, наверное, нас заберет. Она с ним поговорила, ко мне подходит, говорит, а это что, папа правду сказал, что ты нас не заберешь? А сколько лет? 8 лет. Я поняла. И вот как бы с помощью, с гуманитаркой здесь у вас, как помогают вам? Помогают, да, спасибо за это, конечно. Все помогает. Ну, и мы как бы стараемся, чтобы... И сейчас и зарплату особо как бы не платят. Нам отдали только за август. И по чуть-чуть стараются. Ну там буквально по 84. Так. В общем, проценты какие-то переводятся еще. Ну, вот, получается, за сентябрь только 300 гривен перевели. Угу. Ну, а так. психологи какие-то работы с вами проводят или нет? Ну, приезжали психологи, предлагали там говорят, что в районе Цитка где-то, что можно там помешать. То есть и это видите, надо ехать в Донецк на стационар, да? Ну мы как бы еще себя держим, но не настолько еще, как бы, что нам действительно нужен психолог. Вы нам воздействие Чтобы в крыша не сорвала. <сотор> <сотор> это если про гвозди говорите, значит дело будет. <сотор> <сотор> да, Ой. Как бы еще адекватно в адекватном состоянии сейчас. Я поняла. Ну, спасибо вам большое.